Дорогие горловчане и гости нашего города, для меня огромная честь поздравить вас с Новым годом и Рождеством Христовым. Прошедший год проверил нас на стойкость, смелость и преданность своим идеалам. Мы с вами заложили фундамент нового государства, потому что мы имеем право на самоопределение. Мы с вами восстанавливаем город, потому что мы достойны жить лучше. Мы научились брать на себя ответственность за свои дела, потому что только от нас зависит будущее нашего города. Желаю вам в новом году, чтобы ваши планы реализовались, а мечты сбылись. Желаю вам и вашим близким здоровья, счастья и добра. Я хочу поднять этот бокал за то, чтобы в новом году мы слышали только раскаты салютов. С Новым годом, друзья!